Начинается эпопея грандиозного ремонта. Вещи, значит, перекинуты. Это вот старый наш ремонт. Уже прошло приличный срок. Обновить ремонт. Бардак, конечно, кругом. Начал снимать пол. Разбираю шифонер. Предстоит мне работа не шибко хорошая. Скрывание полов. ДСП, вот это я для чего делаю? Как бы у меня уже был большой опыт. Выпиливаю лобзиком и, наткнувшись на гвоздь, жалко полотна. И вот таким образом стамеска прохожу вот таким способом. И если там гвоздь будет, я увижу. Предварительно, перед тем как распилить, я вот таким сверлом сверлю. Таким способом пилим. Шума, конечно, много, но что делать? Ну вот, как говорят, с помощью ломай какой-то матери, вот такие у меня есть приспособления, стамеска, крепеж от бывшей стиралки. Вот такая, значит, отверточка, такая вот железячка. Все-таки я, похоже, первый лист я отодрал. Удивляются некоторые, почему скрипят полы. В свое время я пытался их устранить скрип, но это бесполезно. Видите, так вот они были положены. Причем
так называемые лаги, это дрова, береза. Ее крутит, вертит. Здесь вот такие вот кусочки. Ну, тут, конечно, весь мусор. Благо то, что никто ничего там не посрал под полом, и то ладно. Естественно, ну как они не могут скрипеть они? Они будут скрипеть. Ну вот начало есть, конечно. Дальше я показывать не буду, там интересного ничего нету. Скрою, потом покажу. Наверное, почти 1/3 снято. Здесь к соседу дыра. В гости можно было, наверное, в гости к соседу ходить. Ирику. Вот так. Обалдеть. Подкладки какие-то. Тоннель. Тоннель. Такая фигня. И оттуда сквозит по-страшному. Вон видно. Я думаю, что у меня тут зимой сосед откроет на кухне окно, семечки жарит, а у меня тут холодина, ноги мерзнут. Вот такая вот история. Сейчас заложим. Какая-то тут есть штука. Пахнет неприятно, но чтоб никто ничего не ел. Замажем это все дело. Как-то так.